друзья, ну, зараз вы наблюдаете вот, чудовую собачку. Ее зовут Багира. Она у нас, где была у нас, в Авдеевке она была. Воевали військовые соучастные из в, в Авдеевки. И жила она вот до последних дней в Николайполье. Нам обратилась громада Николайполья. Люди просят эвакуации. Они просят забрать животных, потому что животные это то что их ну, не дает им выехать вот эта багира она сейчас на передержке у нас но ну, хозяева попросили один месяц ну вот уже сколько пару недель прошло ждем еще еще пару недель и будем ну, наверное шукать хозяина потому что как показывает ну, практика люди просят оставить животных передержать но, э к сожалению, то, куда уехали, условия не позволяют вот, Животные И вот тоже риэлторы, и люди, которые сдают жилье ну, на той части нашей Украины, нашей Украины, друзья, будьте, имейте чимность будьте люди, пожалуйста, я вас просто призываю, пускайте с животными людей, потому что... Собака – цель Буде перших глади і часто люди гірші від собак, чекати можна всього від людини. І навіть як піде, усе не так, собака вас ніколи не покине.